Бразер ТЦП L2500. Вот просто хотел поделиться наблюдением. Неисправность выглядит так. Все, сканирующая линейка едет влево и все, начинает там долбиться, стучать, то есть не может никак сфокусироваться. То есть неисправна сканирующая линейка в данном случае. Сканирующая линейка идет у нас по каталогам как LT2668001, подходит ко множеству бразеров L2300, 305, ну и так далее, 2500. Вот. То есть смеха ради я залез в коробку с разными сканирующими линейками и нашел какую-то другую сканирующую линейку, ну, слегка похожую на ту, которая стояла. Вот это родная линейка, и вот линейка другая. То есть здесь и номер другой, и вообще внешне она не очень похожа. Так, вот установил неродную линейку. Все, он сразу вышел в готовность. Копируем. В общем, все работает. То есть получается бразеровская линейка, которая LT2868001, и ту, которую я нашел, DL520-09UHM-T, это сканирующая линейка от Samsung, идет также под номером GC97-0396-8B от Samsung CLX 3300 и Samsung 3305. То есть это получается одно и то же. И не то чтобы она дешевле, но тут, наверное, надо смотреть по ситуации. То есть у кого что есть под рукой, что есть в разборе, там что проще достать. То есть вот получается две сканирующих линейки абсолютно под разными номерами от разных брендов оказались абсолютно идентичными. Удивлюсь, если эта же самая сканирующая линейка где-нибудь вылезет еще с какими-то другими парс номерами. То есть, скорее всего, она же где-то еще используется.